На даний момент відбувається будівництво нової губарівської школи. Почалося будівництво восени минулого року. За кошти держбюджету. На даний момент 80% всіх внутрішніх робіт вже виконано. Вже готовлять підлогу. Вже все пофарбовано, деякі класи ще не готові. В принципі, будівля вже майже майже готова. Зараз в навчально-виховному комплексі в нас навчається 78 дітей. Взагалі комплекс розрахований тільки на перші-четверті класи, але будемо дивитися, можливо, ми всі класи, всі дев'ять сюди будемо переводити. На сегодняшний момент подходим к концу с внутренними работами, это с отделкой, планируем приступить к благоустройству территории. То есть это спортивные площадки, это ограждение, это благоустройство, высадка зеленых насаждений, тротуары, пожарные заезды, выезды. Вот так теоретически все сети наружные мы выполнили. Остается только благоустройство, то, что касается освещения, то есть наружу. Внутри, я думаю, что мы в течение там, недели полторы мы выйдем оттуда Это с покраской, с линолеумом, с плиткой. Остаются там наружные части входных групп. А так, в принципе, на 85-90% мы по внутренним работам готовы. То есть в течение двух недель мы планируем его закрыть под ключ, передать школе, по совету, то, чтобы они там рассматривали варианты там, установки мебели, там, соответствующее соответствующего оборудования, ну, чтобы шла какая-то приемка нужных помещений то есть это шторы карнизы то, есть, ну, то чтобы уже создавать там так уют в этом месте краски мы выбирали там согласно там с директором школы чтобы она была яркая цветовая гамма подбирается тоже опять же под сегодняшние там, аналоги школ которые открываются то есть мы видим, смотрим там, просматриваем в интернете естественно согласовываем это с проектировщиками и с директорами учителями которые здесь будут дальше работать